Больше за 30 автомобилей у Респі тільки за одну ночь залишилися без регистраційних номерів. З подробленістю наш кореспондент Юрий Печур. Жихар областного центра Віталь Самайлюк потерпев двочі. Регістраційные номеры скрали з його власного автомобіля із службового. Як і завсюди он покинув машини на у дворі рядом. А ранее бачив, що номерів на них немає. І таких потерпелих тільки в областном центре набралися звичайно трьох десятків чоловік. С початку года таких злочинств по области зафиксировано уже каля тысячи. Мы имеем оперативную информацию и точно знаем о том, что государственные регистрационные номера, которые похищены, переправляются в Российскую Федерацию, под которые под этим номера злоумышленники подделывают документы и передвигаются на территории Российской Федерации на похищенных автомобилях. Мера отказности за подобное значенство довольно серьезная. Хотя знать и выкрыть злодеев бывает складано. За совершение мелкого хищения предусмотрена административная ответственность с привлечением от 10 до 50 базовых величин. Кроме этого, предусмотрен административный арест. А если уже совершено более 40 таких эпизодов краж именно государственных регистрационных знаков, тогда уже предусмотрена уголовная ответственность. Это статья 205 -я. Уголовного Республики Беларусь. А вот потерпелые понесли не только моральные страты. Им придется теперь раскошелиться. снова пройти процедуру регистрации автомобиля и техничный огляд. Коли скраденное не сносит, что довольно накладно. Супрацовники милиции раять усим автоуладальникам, мацовать регистрационные номеры так, как их не мог было худко снять, и ставить авто на ночь на оховываемые парковки. Так будет о ней и спокойней. Юрий Петр, Александр Севицкий, областные новины, Брест.